Продукції, які містять сцени насильства і жорстокості. Спеціалісти Всесвітньої організації охорони здоров'я твердять, українські діти усіх вікових категорій вживають алкоголь більше ніж у будь-якій іншій країні світу. Для прикладу, результат одного із досліджень в Україні щотижня алкогольні напої вживає п'ята частина 11-річних дітей. Психологи нагадують, прояви насильства не мають одного кореня. Все залежить і від виховання у родині, і прикладів, які подають батьки, і взаємовідносин з оточенням, особливостей характеру, стилю життя та світогляду людини. За словами психологів, кривдники є людьми, невпевненими в собі і безпорадними, які в дитинстві стали свідками або жертвами насильства. У нашій країні люди, на жаль, мало захищені від насильства, а стрімкий розвиток цієї проблеми все частіше нагадує епідемію якоїсь хвороби, що ж і кому необхідно зробити або запобігати і реагувати на випадки насильства. по-моему, ну, это надо начинать с самого садика в первую очередь, с детства, чтобы и родители э, до детей относились нормально, прежде всего в семье, чтобы был порядок, чтобы как воспитают родители детей, так они будут и жизнь свою построить в жизни. Я так думаю, наверное, с садика начинать надо, а потом школа и все остальное дальше. Вот. С этого, скорее всего, на это уделить внимание. Ну, наверное, все зависит от семьи, чтобы на первом долге. Я воспитывал ребенка, Так оно всегда. Ну, а правоохранительность. Школа. А это мне кажется, только лишь, ну как не знаю, видимо, как-то в семье это все должно начинаться. Uh -huh. Это, видимо, какие-то должно быть или объяснения в школе, дома. Ну, мне кажется, это все в семье должно быть. Uh -huh. Какое в семье отношение, какие в дома отношения, такое оно и выносится дальше на людей. Мне кажется, больше создавать спортивных кружков. Больше вот у нас хорошая как бы школа музыкальная. Вот, больше привлекать музыкально, творческие, какие-то кружочки делать детям, и спортивные, чтобы они были заняты, чтобы у них было мало свободного времени на безделие, так сказать. Mm. Ну, это то, что касается, так, младших, да? А вот те, люди Старших тоже надо занимать их работой. У нас же для молодежи мало очень рабочих мест позаканчивали, допустим, как-то помогли им родители закончить высшее образование, дали, да, вот, а потом куда? Нету работы в нашей стране нормальных, по специальности, вот и предоставлены тоже молодежь, не знает, куда себя деть. Я считаю, что вот надо им строить как можно больше клубов спортивных, чтобы детям было куда себя деть. Молодежь бы с удовольствием занималась. Вот даже мой сын, он выбегает утром и бегает вот так вот, вот нету нигде, не ни покачаться. Це не, не, ж все, понимаете, якщо у нас строїть, це все платне. У нас тільки на э, стадіоні є такой клуб. І все, більше ж нічого у нас нет. Так? Ну так, в принципі, як кажуть, треба самих із себе починати. Ну а також є у нас і органи власті, і міліція, ж, і з полком, і всі. Значит, і починає школи теж випитувати. Так само ж починає з школи, садики, щоб люди були. более культурно, более я так думаю, что насилие у нас начатся. Предотвратить, я знаю, у нас менталитет еще у людей. Вот, вот бы подправить менталитет бы всем, тогда бы, наверное, больше порядка было. Я вот так думаю. Ну, это государство, это навряд ли. Мне кажется, что это неискоренимо. А надо убрать рекламу. Это первое. А второе, значит, надо... Больше, значит, морали в телевизоре, чтобы, чтобы не показывали сериалы, где убивают, насилуют, понимаете, а показывали какую-то нормальную жизнь человеческую. Ну, откровенно говоря, мне не, не приходилось, ну наверное, дело, принимал бы меры какие-то в защите, вот, э, э, ну, что ли, человека, попавшего в беду, скорее всего, так. Если бы вы стали свидетелем насилия, куда бы вы в первую очередь обратились? Не в милицию, наверное. Там, как бы. А вот какой службе есть доверие? Какой службе? Да никакой. Вот сейчас, да, вы задали такой вопрос, что вот в тупиковой ситуации, я даже не знаю, куда звонила бы. Ну, конечно, в милицию звонила бы в первую очередь, но как бы результата, чтобы такового, то я не знаю, был бы нормальный результат или нет. Нет уверенности в наших службах хороших. Ну, я бы не стояла бы равнодушно никогда, я по жизни такой человек. Раз. Ну, естественно, если бы я насилие видела, бы, наверное, если детей касалось, у нас же служба есть по, по детях, вот, несовершеннолетних, есть милиция, есть. Так, скорее всего, надо. Нужна была бы скорая помощь, значит, скорая помощь. Ну, я такой человек, что я бы не стояла в стороне. Ну, в первую очередь, вы принимала бы сама какие-то меры. Куда бы обратилась? Ну, Милиция, ну не знаю, насколько бы быстро среагировала наша милиция, потому что я один раз вызывала милицию, она ровно через час приехала, когда увидела, что драка у нас была в парадной. То я пыталась своими силами час справляться, пока они там час дрались, то я постучалась к соседям в двери, натравили собаку на дерущихся алкашей. Молодые ребята напились парадных, нам зашли, начали драться, И причем так нас не знаете. То стучалась по соседям, по... Ну, милиция ровно через час приехала. У нас милиция работает очень-очень плохо, очень плохо. Что делать, куда я не знаю, куда обращаться, Вы понимаете, я не знаю. Своими силами, да еще не каждый выйдет. У нас из соседей вышел всего лишь один мужчина, который мне помог в этой ситуации разобраться. Uh -huh. Хорошо, что у него была большая собака. Хорошо, что он боксером был бы, чем понимаете. Что он как-то этих ребят, чтобы не было. А через час приехала милиция, когда они уже разбежались. Обращаемся, ну, какого смотра тоже, смотря какого насилия. Можно сразу обратиться, так как вы рядом стоите, а давайте поможем этому человеку, да. Или так само, если не получается, обратиться в ту же милицию. Если человеку плохо, вы начнете позвонить на 03, где вызвать скорую. А -а -а. значит, конечно. Ну, я не терпим к этому. Да, пусть я там не какое-то это самое, а мимо не прохожу. Мне это сильно волнует. И по силе возможности я бы, конечно, что-то словом там уже ну, как бы повлиял. Старался, кор короче говоря, старался. Ну, конечно, мы в жи жизни это видели и старались его ликвидировать это насилие. Скажите, а вот если бы э, вот в данное время столкнулись, куда бы вы обратились, чтобы стали свидетелями? Ну, куда я бы обратился? В первую очередь я бы старался помочь сам. Если бы в моих силах нет, значит надо вызывать милицию. Ну, видимо, мало органы внутренних дел, видимо, Мало вот и патрулируют, чтобы на улицах, так сказать, под контролем ситуация была, в общем-то, пожестче. Вот. Ну, а в домашних условиях, в общем-то, где-то, ну что ли, вот участковые есть милиционеры, которые, ну что ли, интересуются бытом в семье, интересуются, кто где живет, как живет, чем занимается. Видимо, вот так вот, чтобы ситуация все-таки была под контролем со стороны органов государственной власти». І, взагалі, те, що стосується насильства в сім'ї, і насильства в школі, і насильства на вулиці, на роботі, людина має пам'ятати телефони місцевих служб, які зможуть завжди надати вам необхідну підтримку і допомогу. По-перше, це служба у справах дітей. Телефон 26543, відділ у справах сім'ї та молоді. Телефон. 2-14-63, там з'єднують по комутатору. Відділ освіти, телефон 2-26-97, а також Центр соціальних служб дітей, сім'ї та молоді, телефон 2-57-03. Звичайно ж, телефон нашої міліції, 102, це має пам'ятати кожен. Телефон нашої громадської організації 32948. І пам'ятайте, якщо вдома або десь в іншому місці вас морально принижують, ображають, примушують до сексуальних відносин, б'ють і так далі, пам'ятайте, в Україні є гарячі телефонні лінії. Де працюють фахівці, які допоможуть вам у складній ситуації, ви можете зателефонувати за номерами 386 це абоненти АМТС і «Київстар», або зі стаціонарних телефонів 0800 500 335. Всі дзвінки по цих номерах в межах України безкоштовні. Спілкувавшись із городянами, ми дійшли висновку, що багато людей з різних причин бояться говорити про насильство відверто. Вже після того, як камеру вимкнено, люди сміливіше розповідають про приниження дітей у школах, знущання на роботі в різних установах та на вулицях. Багато хто вважає, що обговорення цієї проблеми не дасть результатів, але ж якщо замовчувати насильство, невже це покращить ситуацію? Головне у розв'язанні цієї проблеми не мовчати і не боятись, а також піклуватись і приділяти більше уваги тим, хто поруч. Та ми вже висловили з цього приводу. А що думаєте ви?